Я являюсь ребенком, у меня двор маленький, все на машинами. Если даже здесь построят вот эти свечки, да, там будет маленький стадион. Но здесь будут машины, выхлопные вот Машины. Здесь будут пробки, и вот она будет стоять машина. Все, а у нас нет. На у нас дворы маленькие. Стадион ні в якому разі, ни в забудовнику не потрібно отдавать. Усле нам мало-мало-мало все строим. А что для людей робится? Власти обещали, что выделят это место для людей, для киевлян, и как бы, надо придерживаться своих обещаний. Это золотое место, пока здесь есть стадион. Когда они застроят дома, это будет помочь. Только за стадион и не за какие-то новостройки, это однозначно. Потому что это ужасно даже просто безотносительно стадиона, когда вот в таком районе вдруг это вырастают такие монстры. А там же в этих монстрах живут люди, у которых есть дети. И куда им? Куда вот этим детям, где им расти? Там дворов вообще нет. То есть все оттуда идут сюда. Вот и мы идем с многоэтажки вот сюда играть. Дворов фактически нет, дворы заняты машинами. И тут такой вот оазис, тем более у него есть история. Стадион это последний, какой то оплот такой для спорта, отдыха, разваха вот, детей, взрослых в этом районе. Единственное место, где можно покупать его. Отсутствуют движения и дороги более или менее большие, если далеко. Больше негде. А место пользуется популярностью. Потому что вы всегда придите летом, здесь просто толпы людей. которые смотрят и гуляют. Единственное место в этом районе, где могут вот хотя бы побегать, хотя бы поиграть в футбол. Погляньте, и люди похилого веку ходят, и детки вот, батьки занимаются, и спортсмены приходят, и в футбол играют, все, это для людей. Исторический стадион, ну, как бы, марш смерти был, там, легенда, не легенда, но было не один матч тут был во время войны. 11, по-моему, матча был. Его, наоборот, надо сохранять и подремонтировать, чтобы он был жив. Тут куча людей ходит. Для моих детей, для моих внуков, это единственное место, где можно отдохнуть, поиграться, развиваться физически и духовно. Здесь вот удобно просто вышел, можно и по футболу побегать, и аппетитно гулять. Для нас это вообще прекрасное место. Когда есть свободное время, я здесь бегаю, занимаюсь спортом. Поэтому я противник застройки и всего остального. Я в обеденное время могу сюда прийти, отдохнуть, подышать свежим воздухом. Иногда сажусь на лавочке, просто читаю где-то на солнышке. И я очень рада, что есть такое место, где можно... Просторное такое красивое место, где можно так отдохнуть. Что рядом больше ничего такого нет. Здесь... Много деревьев, и как-то приятно гулять. Приятное место и очень для меня ценное. Нет, не мое такое место. нет, нет в Нет, ближайших мест вообще нет. Вокруг только высотки, маленькие дворы, полно автомобилей. И рядом нет такого, я бы сказал, места для того, куда бы пришли молодые мамы с детками. А здесь бывает, я насчитывал, до 100 человек с колясочками в районе, так сказать, на расстоянии 2 километра ничего нет. Так что стадион должен быть служить громаде. Пускай подумают о том, что здесь растут наши дети, здесь поколение, которое должно нас сменить, оно должно быть здоровым. Это наше. Мы должны хотя бы хоть где-то проводить время и получать от этого удовольствие. Учитывая, как все вообще убираются детские площадки, садики, какие-то парки. Наше с мнение, мне кажется, вообще никому не интересует. Пожелание оставить с, с одним из за городом, так как хотел Кличко. Судим по этому, все что мы будем залишиться, обовязково, для наших детей, для внуков, для правнуков, как память. Что там Чтобы там они не... приняли всю там пользу там людей. Судья я бы сказал, чтобы они бы подошли к этому ответственно, очень, понимаете, с гражданским долгом перед будущим поколением, вот тут, которое подрастет молодежь. 17 грудня в 11 ранку в полицейском суде места Киева рассказывается справа стадиона Старт. Это решальный день многолетней борьбы. Пройди и врятуйся.